Приветствую всех на моем канале. Мы находимся в Раменском районе Московской области. 2 года назад я собирала здесь грибы. И сегодня, надеюсь, я тоже наберу много хороших грибов, и они меня порадуют. Вперед! Ух ты, белый! Крепенький, хорошенький, нечервивый. Моя первая находочка. То, зачем мы сюда приехали. Вы посмотрите, какой он хорошенький, чистенький. Думаю, за этот грибок нужно поставить лайк. Целое дерево. Усеяно вешенками. Я их, конечно же, соберу. Гуляя по лесу, я наткнулся на такой вот непонятный гриб на дереве. Вообще сомневаюсь, что это гриб. Он очень прикольный. Похож на желейку. Вот, оглянулся. Посмотрите. Лежит беленький. Отдыхает. От меня прячется. Хороший, крепкий. И тут же беленький такой стоит, а рядом малыш маленький стоит. Вот он. Вот наткнулся на полянку лисичек. Что ж, давайте раз, маленькую мы оставим. Два. О, двойная. Три. Четыре. Пять. Шесть. И вот седьмой. Седьмой лисенок. Вот такой улов с этой полянки лисичек. Вот, кого я издалека заметил. Красавчик белый. Полюбуйтесь. А вот, смотрите, мой первый польский в этом году. Вот он. Однозначно берем. О, недалеко от польского растет белый. Зарылся в землю, чтобы его никто типа не нашел. Но этот гриб, видимо, занят муравьями. А вот между двух елочек стоит
маленький беленький. Крепкий. Да, он такой крепкий малыш. После таких находок даже не обращаешь внимания на моросящий дождь. А вот на кочке рядом с малышом растет и польский. Вау. Вот он синеет. Мне лес этот так нравится. Под поваленным деревом растет польский. Просто присел на это дерево и его заметил. Вот это да! Вы посмотрите, какой беленький. Офигеть! Я надеюсь, чтобы он был чистенький и попал ко мне в корзинку. Вау! Старенький уже. К сожалению, перерос. Весь червивый. Мы его вот здесь оставим. Попались два польских. Раз. А вот два. Под черничником. Оба крепкие. Совсем малыш растет. Ну-ка. Ну-ка. Да он крепкий. Закапываем ямку, чтобы вырос следующий. Чистим. Совершенно чистый. Ух ты, вот это польский. Какой он большой. А вот там, вдалеке, я еще заметил. Красота. Это оказался не польский, а масленок. Смотрите, какая у него ножка чистенькая и юбочка. Это его отличительная черта от польского. А вот тут небольшая поляночка из лисичек. Раз, два, три, четыре. Пять, шесть, семь. Смотрите, три лисички. Раз. Червивая. Два. Три. А рядом вешенки. Еще один беленький. Крепенький, хорошенький. Неплохая кучка вешенок на дереве. Вот такие вот вода вот в этой вешенке. Да,
Буду собирать. Вот посмотрите, какой польский. Вот она. А рядом мокруха еловая. Вот она. Ставим ее подрастать. И вот прям в травке растет масенький польский. И вон там, рядышком с деревом, еще один польский. Семья грибов. Иногда покапывает дождик. Грибы есть. И это радует. Но, несмотря на то, что моросит дождик, комары летают. Не просто звери. Остановишься на минутку снять какой-нибудь грибок, они тебя искусают всего. Это единственный минус. Посмотрите, наткнулся на небольшую полянку из белых грибов. Вот первый белый гриб. В шишечках спрятался. Вон там, под палочкой, второй. И как я сразу не заметил третьего белого. Он такой большой и, наверное, уже червивый. Но я их соберу и проверю их. Очередной польский за сегодня. Очень меня радует. А рядышком три сестрички. Сыроежки. Вот какие они. Семейка из лисичек. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Так, девять, десять. Одиннадцать. Моему счастью нет предела, потому что смотрите, что я нашел в мху. Подосиновик. Крепко прирос. Первый за день. А недалеко от подосиновика, от моего зоркого взгляда, не смог скрыться малыш беленький. Крепкий. О! Класс. Мы его соберем. Вот тут прячется польский. Ух ты, посмотрите, какая жаба. Как он легко вырывался. Вот польский стоит. Хорошенький, крепенький. И чистый. Недалеко от того польского растет еще один. Прилег отдохнуть. Красота. Вы посмотрите, какой красавец. Как из картинки.
Смотрите, какая у него ножка. Крепкий. Офигеть. Вы посмотрите, какой красавец. Прям с картинки. Я думаю, этот гриб тоже заслуживает вашего лайка. А вот мне попался перечный гриб. Ложный, белый. Или же горчак. Смотрите, место среза сразу темнеет. И вокруг ножки шляпка розовая. Вокруг ножки немного розовая. Опасайтесь подделок белых грибов. А вот под палочкой малыш белый вырос. Вернее, еще растет. Я просто облокотился на дерево, чтобы вытрясти ветку, которая попала мне в резиновый мой сапог. И заметил его прямо под веточкой. Какой крепыш маленький. Красотецкий. Поляк рядом с деревом. Да. Крепенький, хорошенький. Польский гриб. Уже синеет. Хотела пройти мимо него. Спрятался за деревом. Сидит там тихо, тихонько. Давайте его соберем. Ух ты! Вы посмотрите. Я думаю, этот белый тоже заслуживает вашего лайка. Тихая охота удалась. Буквально за час мы собрали вот такую вот корзиночку. И здесь белые и польские. Ну что ж, всем желаю полных корзин. Всем пока-пока.